Почему-то бредят все весною, часто осень всем нехороша. Ну а если встретилась зимою чистая и добрая душа, пусть она с метелями сроднится, ведь они естественно нужны. И морозов пусть не сторонится, и они порой важны. Снегопад, исполненный величием, тихой поступи сродни. Надо души так же возвеличить, чтоб зимой не плакали они. Схемонах Ефимий Богомолов.